мне привезли посылку мою, которую я заказал. Все, она будет обзор. Давайте открывать. Да, вы поняли, кто это. Все, она будет обзор на, на фигурку из Sonic 3 в кино. Или же ежак Sonic 3 в кино. Вот. Давайте сначала посмотрим, как он выглядит. Уже прям заметить, бачите, Бе. Так. Вот сама назва и персонажи. Knuckles, Tails, Shadow. А на другой тут написано, в английском я не разбираюсь, работник, Shadow и Tails. то есть. Фигурка дуже прикольная, сейчас будем открывать ее. Кстати, на супную ражу я куплю Shadow. Да, долгожданный обзор. И наконец-то он пришел. Давайте начинать. Надо как-то выставить. И как сейчас буду открывать во так, вот она. минутку. Так, тут, походу, так, не плохо. Рука застряна зараз. О! Достали! Ух, о, себе фигурка. Давайте сначала подивимся, как он выглядит. Ты так. Соник примерно 12.7 вот, 12, 12 сантиметров. Да. Да, он больше за иншу фигурку. К сожалению, я не брал мою фигурку маленькую. Ну, заметить. Вот, бачите, смотрите на руку. Сейчас. Вот, она рухается. Это прикольно. Мне нравится эта фигурка, прям крутая. И да, это будет для моего проекта годила против Соника Вина Монстров. Да, и Вин появится за этого маленьку. Мне вообще нравится. И угу. двигается. Тут, если понять, то тут вообще прикольно. Я не знаю, что сказать. Капец. Мне вообще фигурка дуже нравится. И даже вот тут есть вот это. Ты она а рухайте. Не нравится. Даже вот так с фильма можно сделать. Во. Так. Сейчас, сейчас, сейчас. Во. Вот так. Или не? Сейчас. Во, вот так. Капец. Мне вообще нравится Соник. Капец. Но я не знаю. Мне ну, я скажу вам честно, Сонька дуже прикольный. О, и вот это. Так, ну, я вам скажу честно, Соньку прикольный, но тут уже есть заметка, что, вот, бачите, тут бе... Вот это, бачите, на... Ну, вы бачите, на очах, что там трошки вот это белый. На очах хорошо сделай зубы. Отлично а ноги. И вот так. Капец. Мне фигурка ду дуже очень нравится. Если вы фанат Соника или Годзилла, то советую покупать их. И Хая Тойс. Хай Тойс тоже прикольно. На этом мы будем... Но я думаю, что мы будем на этом видео заканчивать. Соник дуже прикольный. Мне нравится. Но, наверное, я... будем скоро Давай это уже заканчивать на этом видео. Я советую всем покупать. Да. Ой, комару впала. Да, Соник дуже прикольный. Я советую всем покупать. И да, на суп на уражу мы купим Shadow. Да, вот эту Shadow мы купим. И, наконец, он у меня появится. И будет два. Из... Два ежа. Ежака. Шеду и Соник. Да, ждите, скоро он появится. Назван был я, Веном Темплей. Ставьте лайк, подписывайтесь на канал. Ну и всем пока-пока. И даю мою. Он крутой.